Мам, пап, не храпите! Чего, Данек? Чё-чё? Я говорю, не храпите, вы мне мешаете спать. Данек, мы пытаемся, но у нас так не получается. Подтверди, дорогая. Понятно. Ну и как мне тогда уснуть, если вы не можете не храпеть? О, Данек, а может тебе снотворное дать? Отличная идея, дорогая. Так, где же оно? А? Вот оно. Спокойной ночи.